Всем салам алейкум, друзьям и хейтерам. Приехал покупать Lexus IS300 с вложениями. В этот раз на автомобиль немного осмотрел уже, посмотрел, понял суть работ, что нужно делать. И вот и сам автомобиль, можете увидеть его. Вот мне хватает, какие именно я опишу чуть позже. В общем, IS300 я купил за 2 650. Договорился с хозяином за 2,7. Он был не на ходу, троил двигатель, ну и также много всяких разных мелочей, которые требовали ремонта. Буквально где-то недели 2 я его отремонтировал, поменял бензонасос, бензостанцию полностью с топливным фильтром, поменял наконечники свечные, катушки, по-моему, не менял, там вроде нормальные были. Свечи я, кстати, менял на этом автомобиле раза 3-4. Делал раскоксовку двигателя, так как в 6-м цилиндре закидывало масло. Сделал раскоксовку, отрегулировал клапана полностью, все шайбы покупал. Шайбы, кстати, на 2 GZ, на 1 GZ очень дорогие, они стоят примерно от 3000 тенге, начиная за одну шайбу, а их 24 штуки. И это очень сильно бьет по карману, поэтому приходилось все вымерять на несколько раз, менять местами, подгонять. К сожалению, туда залазили руки горе-мастеров, и они собрали его как попало. Естественно, я это все поменял, собрал его как положено, по заводу, по заводским стандартам, с заводскими затяжками. Двигатель начал работать гораздо лучше, шептать, тянуть, поменял датчики поменял лямбда-зонды, датчики детонации. Естественно, стерлись все ошибки. Почему я взял эту АЕС-ку? Я, наверное, хотел выйти на новый уровень более дорогих авто. И этот АЕС я видел в плане перепродажи очень хорошим, так как они очень сильно пользуются спросом среди молодежи. В плане надежности и спроса это, по-моему, был идеальный вариант. Единственное, меня немного подвела эта надежность, так как двигатель стуканул. Естественно, вкладывать еще что-то в него и пытаться вытащить из него свои деньги уже было бесполезно. То есть даже он сам себя бы уже, наверное, не окупил. Примерно в этот АЕС я вложил около 400 тысяч тенге, плюс-минус 50-100 тысяч. Большую часть того, что нужно было сделать, я сделал, и он подкинул мне нехороший сюрприз. У него стукнул движок. И, к сожалению, у меня не было возможности восстановить этот автомобиль. Я принял решение его обменять. Я, с одной стороны, рад обмену, с другой стороны, я немножко в шоке, на что я поменялся. Эй, цепь на мне, сыплавы, сотка тысяч на БКЛ. Сотни там хотят ко мне, сотни там хотят ко мне. Как дела, это новый Кадиллак. Делай деньги, делай деньги, делай деньги. Lexus под маркой LC430. Спорт-купе кабриолет. Уже о многом говорит, о том, что здесь металлическая крыша. Он якобы 4-местный. Он немножко в таком грязном состоянии, как вы видите, после малярки, после полной покраски. Как вы понимаете, автомобиль не на ходу. И здесь нужно сделать восстановление компьютера, электропроводки и системы охлаждения. Как она сейчас выглядит. Вся электрика здесь. Lexus. Вообще этот автомобиль Lexus SC430, спорт-купе кабриолет 2002 года выпуска с двигателем 3UZ FE. Но это легендарный двигатель, миллионник, и пробег у него на данный момент 170 тысяч километров. Полностью заменена морда. Заказаны все запчасти с Владивостока. В этот автомобиль было вложено предыдущим владельцем примерно около 2 миллионов тенге. То есть, несмотря на стоимость этого автомобиля. Средняя цена этой машины составляет 8,6 миллионов. На рынке в Казахстане у нас их 2 в продаже. Это один за 22 миллиона и второй за 10 миллионов. Работы только начинаются с машиной. Она 2 недели стояла без дела. Теперь же будем заниматься автомобилем. Давайте я вам покажу, что я здесь поменял. Поменял я полностью цапфу в сборе с ступицей, поменял нижний рычаг прямой, поменял кривой рычаг, поменял рулевой наконечник и поменял палец с рейки.
Для того, чтобы поменять палец рейки, я купил саму рейку полностью в сборе, контрактную, и просто скрутил с нее один палец. Я купил рейку с праворульной машины, и она стоит гораздо дешевле, чем купить новые наконечники на нее. Поэтому мы нашли такой выход. Автомобиль уже на ходовке, может сам передвигаться, и мы загоним его в гараж, вызовем мастера, они нам поменяют лобовое стекло. Останется разобраться с электрикой, и автомобиль будет на ходу. И этот автомобиль реальная недвижимость. Он уже в течение месяца у меня сожрал 30-35 тысяч тенге за налог. Потому что ежегодный налог на этот автомобиль примерно 440 тысяч тенге. У него было разбит блок ЭБУ. Это вся проводка, то, что вы вот здесь сейчас видите, это просто лежала вот такой кучкой, ромашкой. Примерно около 2-3 дней у меня ушло только на блок предохранителей и блок реле. Это все перебрать. Много чего я снял, много чего еще сделал. Поменял термостаты, ролики, ремни, все на место поставил. Ну, естественно, этот проект собирается нашими собственными силами, точнее моими, на зарплату, материальными и моральными, как говорится, нервы тратим на этот автомобиль, но думаю, в скором будущем мы его соберем. Если вы хотите нам помочь, Каспий Голд, милости просим. Пока требует копир, как там твоя зарплата. Эй, посмотри, 2 мульта на мне часы, 3 на 6, 7 под жопой, мне чуть больше 30. Эй, цепь на мне, светлава, сотка тысяч на БКЛ, сотни там хотят ко мне, сотни. Большой авторазбор. Не буду говорить местоположение, скидки мне не делали, но цены очень приемлемые, ниже, чем в городе. Находится это на Алтын-Орде, за Алтын-Ордой точнее. Я приобрел вот такое вот чудо, воздушную гофру, которая является дефицитом. Приобрел короб для компьютера, который тоже не найдешь, и патрубок. И за все я отдал 33 тысячи тенге. За одну гофру только мне заряжали 25-30 тысяч. И я думаю, это хорошая цена, хорошая сумма. Вот они, кстати, авторазборы вон там сзади на фоне. Мы пешочком. Сейчас на автобус и прямиком в гараж. И что осталось нам сделать по этому Лексусу? Это купить все масла, все жидкости, фильтра и так далее. Лобовое стекло заказать, которое должно нам прийти примерно за 2 недели. Ну, естественно, по мелочи много чего я перечислять не буду, потому что я сам не знаю, что еще нужно. Блоки ксенона нам нужны, потому что я подключил фары. Одна фара у нас тухнет, надо поменять блок ксенона. И в принципе, проверить состояние крыши, как она открывается, закрывается. Но это, естественно, только на заведенный двигатель, чего мы сейчас сделать не можем. Поэтому будем заниматься автомобилем. И в кратчайшие сроки, в ближайшее время, я надеюсь, мы его запустим и уже будем баловаться с открытием крыши. Надеюсь, мы его заведем в ближайшем будущем. Естественно, я вам уже расскажу, сколько денег у меня ушло на восстановление этого автомобиля и сколько он будет стоить. Со средней рыночной стоимостью 8,6 миллионов, я думаю, я буду продавать его примерно за 6 миллионов тенге. Естественно, торг будет, поэтому пишите, звоните, кому интересно. Такой вариант летом, ну и зимой, естественно, тоже можно будет на нем ездить, потому что крыша здесь металлическая. Звоните и пишите. Цена для подписчиков на 200 тысяч тенге дешевле. Да. Все. Что, мы вот эту приору только что отсняли. Да. И на нее скидка 100 тысяч по промокоду Жандосхан. Да, по промокоду Жандосхан скидка на приору 2014 года с пробегом 5000 километров, скидка 100 тысяч тенге. Механика. Приезжайте, покупайте и, естественно, помогайте нашему каналу развиваться. Всем пока. Да. Ай-яй-яй, не хватает